Все тайное явным становится, так не вовремя на мыслях тревожных ловится. Огонь на спичке с ветром борется, а душа все никак не успокоится. Рубашка под мышками снова рваная, но это пустяк в сравнении с душевными ранами. Малого не хватило, малого, и в думах тону не по возрасту. Рано я, а вы все во все глаза смотрите, и ясно без слов по вашим глазам. Против вы меня при первой возможности бросите, осенним костром разводить дым напротив окон. Сгоревшая бумага прилипнет к подошве и затемнеет след на темном асфальте. Ну что ж вы молчите, братва, давайте, глушак навернув на ствол контрольный, вбивайте мне в голову, в голову, в голову. Не выйдет у вас ни хрена, не пойдет все по-новому. А правда есть правда, хоть в рубашке, хоть голая. Кто посмотрит на вас, как смотрела на меня жена моя вдовая? Что не греет вас истина, какая ни на есть? Подождите еще ее, хватит и про вашу честь. Не забудьте оставить один патрон для себя, если живете себя хоть немного любя.